Дед, купи мне сироп или таблетки от кашля. Чего? Купи. Сейчас дед тебя полечит, как раньше. Дед, может не надо? Ты меня уже лечил, понос. Я потом неделю не срал. Кирилл, учись, пока дед жив. Открывай рот. Шире. Так. Надо лечить. Дед, что это? Вареная картошка. Сейчас будешь дышать. Только аккуратно, не дергайся. Риск получить ожог 50/50. Дед, я задыхаюсь. Терпи. Дед, у меня плавятся глаза. Это только начало. Ай, дед, ты мне угли на спину положил. Не угли, а ракетное топливо. Батя так в войну ангину лечил. Я как будто горю. На, пей. Дед, это бензин? Нет, керосин с медом. Антисептик. Я вижу Бога. Не сдавайся. Это я еще банки не поставил. Так, последний штрих остался. Удаление горла плоскогубцами? Почти. Ну, точнее, оно само от тебя убежит. Вот, на, выпей это. Дед, что это? Это бабушкина настойка. На гусином дерьме и моче молодого динозавра. Дед, я в аду? Нет, Кирилл, это советская медицина. Как твое горло?